Не для тебя ли в садах наших вишни рано так начали зреть? Рано веселые звездочки вышли, чтоб на тебя поглядеть. Неужели песню не доброшу я до родного дальнего села, где сейчас пушистою порошею улица до крыш занесена, а над ними розовое раннее утро из-за синь лесов встает. Там, в уютном домике с геранями, Валентина Павловна живет. Старая учительша, ни жалоб от нее, ни просьб не услыхать. Сад ее, единственный, пожалуй, яблок не ходили воровать. Дров зимой вязанку ни одну ей складывали утром у дверей. Заменяла мать она, родную, тем, кто не запомнил матерей. Мы росли, мы крепли и мужали. Уезжали, покидали дом, руки ее старческие сжали, пропадая в сумраке густом. И когда пылающей зарницей подожжен был мирный горизонт, нам она вязала рукавицы, отсылала с адресом на фронт. Но метели вскоре стали тише. А когда последний выстрел смолк, мы решили все, что ей напишем длинное, хорошее письмо. Только написать мы не успели. Вновь война полнеба обожгла. Ходят одинокие метели нашей длинной улицей села. Ночью у авинов за околицей ухает голодная сова.